А вы знаете, что если ваш ребенок кашляет, и ему примерно где-то лет до 7, то важно смотреть не на то, что с ребенком даже, а важно смотреть на то, а что с мамой творится, что с ней происходит, потому что, скорее всего, ребенок выкашливает что-то за маму, мама что-то терпит, что-то с мамой происходит. Возможно, она скопила какое-то раздражение, какую-то злость, возможно, она проживает какой-то свой собственный кризис, какой-то внутренний конфликт. Возможно, она что-то никак не может кому-то что-то прокричать, проговорить, что-то досказать, что-то высказать. И тогда ребенок берет эту функцию на себя. Ту функцию, которую вообще-то должен сделать взрослый, да, и что-то проговорить, что-то договорить, что-то прокричать, прорычать. Но если взрослый этого не делает, то делает за него это ребенок.